예, 오늘 나사로를 우리가 살펴볼 텐데 여러분들이 중요한 언약을 잘 붙잡는 시간 되시기를 바랍니다. Мы сегодня с вами рассмотрим о человеке Лазаре. Я желаю, чтобы вы ухватились за важный завет. 우리가 믿는 하나님이 실제로 살아 계시다는 것을 꼭 믿어야 됩니다. Мы должны верить по-настоящему, что Бог живой. 그냥 믿으면 안 되고 또 진짜로 믿어야 돼요. Не просто верить, а по-настоящему верить. 그리고 열심히 믿어도 안 되고 바르게 알고 믿어야 됩니다. И нельзя усердно верить, нужно правильно верить. 믿으면은 하나님의 역사를 볼 수 있습니다. Если веришь, тогда ты можешь увидеть Божьи действия. 근데 우리가 그동안 사실은 진짜 믿는 거를 잘 안 배웠어요. Но мы до этого не учились тому, что как нужно правильно, конкретно по-настоящему верить. 왜냐하면은 우리 기독교인들의 주특기가 믿음보다는 염려예요. Почему? Потому что особенность христиан, что они больше переживают, нежели верят. 그리고 우리 믿음은 하나님께 모든 걸 맡기는 게 믿음이거든요. И наша вера должна быть то, что ты поручаешься полностью Богу. 근데 우리는 늘 대책을 세워요. Но мы постоянно какие-то свои планы строим. 이제 그러다 보니까는 하나님은 우리에게 응답을 주고 싶어 하시는데 그럴 수가 없는 거예요. Но Бог хочет нам даровать ответы, но Он не может нам дать. 하나님 아버지와 그 아들 예수 그리스도 요거를 갖다가 성삼위 하나님이라고 그래요. Бог Отец, Его Сын Иисус Христос и Дух Святой. Мы говорим, это триединый Бог. 지금 하나님께서는요. 창조하시고 모든 것을 통치하고 관리하시면서 하나님은요 우리를 완벽하게 이제 주장을 하십니다. Господь, Он является Творцом, Он творит все и также управляет, и также Он также всеми обладает. 그리고 말씀을 성취하시는 일을 하세요. И также Он совершает свое слово. 성자 예수님은 우리를 구원을 하시는 일을 하십니다. Бог Сын, Он делает то, что Он нас спасает, дает спасение. 그리고 하나님은 우리를 인도하시면서 능력으로 역사하십니다. И Бог руководит нами и также действует своей силой. 이 하나님이 계시는 곳이 보좌예요, 보좌. И где-то Бог находится, это есть престол. 우리가 이 성부, 성자, 성령님으로부터 오는 힘을 얻어야 됩니다. И поэтому мы должны приобрести силу, которая приходит от Бога Отца, Бога Сына и Бога Духа Святого. 그 힘을 갖다가 우리 인간이 세상에 알 수 없는 힘이기 때문에 tacit power라고 그래요. И поэтому это есть такая сила, которую человек не может сам обрести, и мы его говорим tacit power. 절대로 세상은 몰라요. 세상이 절대 알 수 없는 힘이에요. Это сила, которую этот мир ни в коем случае не знает об этом. 이 힘이 진짜 있느냐 없느냐 그걸 우리가 봐야 됩니다. Мы должны это выявить, действительно, есть ли эта сила или нет. 그래서 우리 기독교인은 둘 중에 하나예요. И поэтому христиане одно из двух. 이 어마어마한 보좌의 비밀을 알고 믿느냐 아니면 모르고 믿느냐 이거거든요. Зная об этой силе, удивительной силе, ты веришь в него или нет? 솔직히 전에는 이거를 모르고 믿었어요. Если честно, я раньше не зная об этом и просто верил. 혹시 알았다고 하더라도 머리로만 알고 있었습니다. Если даже я знал, я просто знал головою. 근데 지금은 우리가 이 부분을 이제 믿기 시작했어요. Но сейчас мы начинаем верить в это. 아직 온전히 믿지는 못합니다. Мы не можем совершенно верить до сих пор. 근데 이 부분이 많이 이제는 확인이 되기 시작을 했어. Но в этих моментах мы начинаем все много проверять. 이게 확인이 되는 것만큼요, 우리는 옛날 거를 버릴 수 있습니다. И так как мы проверяем и выявляем, поэтому мы можем наше старое все откинуть. 저는 지금 그렇게 응답을 실제로 받고 있습니다. Я и так сейчас по реальности сейчас получаю такие ответы. 그래서 결국에는 이 사실을 믿는 사람들은요, 하나님의 영역 속에 들어가고 그렇지 않으면요 여전히
인간 영역 속에서 살아가요. И люди, которые верят в эту реальность, они входят в Божью территорию. Если нет, тогда они остаются в человеческой территории. 이 하나님 영역 속에서 나타나는 거는요. 이 전무후무예요. 전무후무. То, что находится в Божьем пространстве, это есть то, что вообще непредсказаемое. 이 unprecedent라고 하는 거는 전례가 없는 이런 뜻이에요. То, что не было прежде и не будет в дальнейшем. 그리고 시공 초월입니다. И это превосхождение времени и пространства. 이게 바로 25시, 25시. Это есть время 25. 여기에서는 기껏해야 인간의 노력과 방법, 열심 이 정도입니다. А в человеческом пространстве это просто человеческие усердия, человеческие методы. 인간 영역은 인간 능력을 뛰어넘지를 못해요. Человеческое, конечно, это не может превосходить человеческое. 그러니까 우리 всё. 믿음이 그동안은 인간 영역 속에서만 있었단 말이에요. И мы, люди, постоянно находились в пространстве человеческом. 그 24도 오로지 떡이에요, 떡. И это 24 только ради хлеба. 떡 24 속에서 신앙생활 했던 거예요. И жизнь веры мы просто вели ради хлеба. 이렇게 되면은요, 신앙생활하면서 우리가 제일 민감한 부분이 떡에 민감해. Тогда в жизни нашей веры, тогда мы будем чувствительны, когда касается насчет хлеба. 이 떡 중에서도 나의 떡. И насчет хлеба, конечно, это еще мой хлеб. 내 것, 그다음에 내 어떤 야망 이런 것들. Это означает мое или мои амбиции, 그리고 나 중심. или я сосредоточен. 그렇게 해갖고는 세계복음을 할 수 없단 말이에요. И так, конечно, ты не можешь делать евангелизацию всего мира. 그래서 어느 날 하나님의 은혜로 우리가 이렇게 옮겨가기 시작을 했어요. И однажды, по Божьей благодати, мы начали переходить в Божью территорию. 저는 그래서 옛날을 생각하면은요 너무 감사해요. И когда я даже вспоминаю о прошлом, я очень благодарю Бога. 조금 이렇게 옮겨가면서 보니까는요, 진짜로 기도가 되게 재밌어요. Переходя на Божью территорию, я начал, действительно, молитва стала интересной для меня. 오늘도 비가 오는데 우산 쓰고 갔어요 산에. Сегодня даже дождь идет, я с зонтом пошел на гору. 비가 더 억수로 와도 괜찮겠다 싶더라고요. И даже я подумал, если будет больше дождя, ничего страшного. 더 집중할 수 있고, Могу больше сосредотачиваться. 그다음에 더 묵상도 잘 되고요. И размышления лучше 더 становятся. 계속 깊이 있는 하나님과 대화가 되고요. И как-то получается больше разговаривать глубоко с Богом. 저는 이거를 취미로 하지 않습니다. И это не какое-то мое хобби. 건강의 이유로 하지도 않습니다. Я это не делаю ради своего здоровья. 또 제 스스로 이렇게 걸어놓은 어떤 속박 그런 거 아니에요. И это не то, что я себе там сделал такое обещание и буду так 저는 делать. 자발적으로 기쁨으로 합니다. Это я делаю, потому что мне радостно, потому что это просто 심지어는요 автоматически 거의 идет. 본능 비슷하게 합니다. Просто идет автоматически почти. 저는 앞으로도 계속 그렇게 할 거예요. И в дальнейшем я также буду делать. 요거를 조금 봤기 때문에 그래요. Почему? Потому что я ощутил немножко этого. 이거를 진짜로 볼 수 있다면은, Если по-настоящему ты можешь это видеть, 이 사실을 실제로 조금만 체험을 한다면은, если по-настоящему ты чуть-чуть хотя бы можешь это почувствовать, испытать, 인간이 수많은 세월 동안 노력해도 안 됐던 것들이 분명히 하나님 언약 안에서는 되어집니다. тогда непременно в Божьем завете получится то, что человек никогда не мог это испытать. 그렇게 그동안 우리가 몸부림을 많이 쳤잖아요. Мы же очень много раз старались с вами. 근데 이 수준을 벗어나지를 Но 못하거든요. не можешь отойти от этого уровня. 근데 25시에 일이 일어나면 어떻게 되겠습니까? Но если произойдут дела 25 часов, что будет? 25시에 일이 일어나야만 사탄이 꺾여요. Непременно должны произойти дела 25 часов, чтобы сатана сокрушился. 그래 우리 믿음의 제일 중요한 포인트 중에 하나는 현장이거든요. И в вере наша самое важное — это есть места действия. 예수님의 사역은 철저히 현장입니다. Божье Иисуса служение — это было места действия, на местах действиях. 오늘 우리가 이제 나사로를 이제 살펴볼 거거든요. Мы с вами сегодня рассмотрим Лазаря. 이 오늘 요한복음 11장 39절로 44절 여기에 나사로 우리가 잘 알고 있는 그 말씀입니다. Иоанн 11 глава, с 39 по 44 стихи говорится о Лазаре. 나사로는 우리에게 죽음과 부활, 그 다음에 생명,
세 가지를 우리에게 보여주고 있습니다. Лазарь, он нам показал смерть, и также воскресение и жизнь. 이 스펠링이 틀렸네. 죽음과 부활과 생명을 예수님이 보여주고 싶어 했어요. Иисус хотел показать смерть и воскресение и жизнь. 우리 인간에게 굉장히 중요한 거죠. Для человека это очень важно. 죽음의 문제를 사람들은 알지를 못해요. Люди не знают о проблеме смерти. 세상은 죽음이 뭔지를 정확히 알지 못합니다. И этот мир не знает конкретно о смерти. 그냥 다 죽는다 이렇게 알고 있는 거죠. Да, просто они знают, что просто все умрут. 그래서 살다가 어느 날 호흡 끊어지면 죽는다 이렇게 이 정도 알고 있죠. Просто они знают то, что дыхание прорвется, и человек просто умрет. 심장이 정지된 상태, Сердце остановится. 뭐 또는 뇌가 죽은 상태. Или мозги, скажем так, 근데 умирают. 그 죽음이 도대체 왜 왔느냐? Но почему эта смерть приходит? 어떻게 해서 죽음이 인간에게 왔냐? Как пришла эта смерть к 이거를 말을 человеку? 못 해준단 말이에요, Не 당연히. могут об этом сказать. 그리고 죽음의 문제를 어떻게 해결하냐? И как разрешить проблему смерти? 부활을 믿는다면 죽음의 문제 해결되는 거예요. Если ты веришь в воскресенье, тогда проблема смерти 근데 разрешается. 그 어느 누구가 부활을 얘기하겠습니까? Но кто скажет о 뭐 воскресенье? 의사가 얘기합니까? 과학자가 얘기합니까? Врач скажет или это ученый скажет? 또 이 생명, 영원한 생명 특별히 И жизнь, вечная жизнь особенно. 요거를 예수님이 보여주시기를 원했던 거예요. Иисус хотел об этом показать, увидеть. 거기에 나사로가 쓰임 받은 거예요. И в этом был использован Лазарь. 더 좀 정확히 말하면 나사로 가정이 쓰임 받았어요. Если конкретнее сказать, то семья Лазаря была 이 использована в 어마어마한 этом. 메시지를 현장에서 보여줘야 된단 말이에요. И это удивительное слово должно быть на местах действия провозглашено. 어느 날 이 그 나사로 집안하고 이제 예수님이 되게 이제 친근하단 말이에요. Иисус и также дом, получается, Лазаря, они вот подружились. 그래서 예수님에게 그 나사로 누이가 예수님에게 찾아와서 우리 오빠가 죽게 됐다 그러잖아요. И потом сестра Лазаря приходит, Иисус и говорит, то, что мой брат умирает, говорит. 거기 보니까는 예수님이 사랑하시는 자가 병들었다 그랬어요. И он говорит то, что болен тот, кого ты любишь. 그때 예수님은 이틀을 더 머물고 일부러 지금 당장 죽게 됐다는데 가질 않았어요. Иисус там специально пребывал 2 дня, еще там дольше, не уходил оттуда. 일부러 죽게 놔둔 거예요. И, точнее, там оставался и оставил его, чтобы он умирал. 사랑하는 자인데 Но он же любит его. 사랑하기 때문에 죽게 놔뒀어요. Так как он любит, поэтому он оставил его умирать. 왜냐면 죽음 설명할 거거든요. Почему? Потому что он будет объяснять о 또 смерти. 부활도 설명할 거고. И потом объяснит о воскресении. 그래서 죽은 다음에 갔어요. И потом, после того, как он умер, он пошел. 그러니까 예수님의 이 뜻을 모르니까는 나사로 누이가 예수님 빨리 오셨으면 우리 오라비가 안 죽었을 텐데. Так как сестра об этом не знала, поэтому она говорила, если бы ты пораньше пришел бы, тогда бы он бы не умер. 예수님한테 이제 원망하는 거죠. И потом начинает роптать. 예수님 늦게 와갖고 우리 오빠가 죽었다. Иисус, так как ты поздно пришел, поэтому мой брат умер. 그리고 지금 이제 나사로 이제 무덤에 이제 예수님이 간단 말이에요. И потом идет, получается, где Лазарь умер. 죽은 지 벌써 4일 됐으니까는 썩어서 이제 냄새가 난단 말이에요. И уже так как он уже 4-й день, получается, умер, и уже запах был неприятный от тела. 그런 이 살아날 가능성이 다시 살아난다는 게 말이 안 된단 말이죠. И вообще невозможно было увидеть того, что он опять оживет. 예수님 하시는 일이 이렇습니다. Вот такие дела Иисус делал. 우리가 이해할 수 없도록 하시는 거예요. Он делает так, чтобы даже мы не могли понять в каком-то мере. 근데 이 예수님의 뜻이 뭔지 모르면은요 원망불평합니다. Если ты не знаешь смысл Иисуса, тогда ты будешь роптать. 그리고 심지어는요 하나님 앞에 책임을 떠넘겨요. И даже можешь, знаешь, ответственность на него все перенести. 오늘 이 перекинуть. 말씀을 통해서 이 놀라운 이 그 보호자의 비밀을 우리가 생각을 해봐야 돼요. Через слово мы должны посмотреть на тайну вот этого, удивительную тайну престола. 여러분 죽은 자를 살리는 것보다 큰 능력이 어디 있겠습니까? Где есть такая сила, которая может оживить умершего человека? 돈 버는 능력이야 뭐 어마어마하지만은 죽은 자를 살리지는 못하잖아요. Сила, чтобы заработать денег, может быть, но не человека же ожить. 그 이란하고 이스라엘하고 전쟁 보니까는요, 와, 핵 저장소 뚫고 들어가 갖고 그 폭발시킨 거 여러분 봤잖아요. Вы же видели, как война вот эта Иране, Израиле там происходит, как они там бомбу кидают. 그 능력이 대단하지만은
여러분 죽은 자를 살리는 능력하고 비교가 되겠습니까? Эта сила тоже удивительна, конечно, но какая может быть сила величайшая, чем оживить человека умершего? 근데 분명히 성경은요. 예수 권세가 내 권세라고 그랬거든요. Но непременно в Библии сказано было, что сила Иисуса есть моя 이게 сила. 눈에 안 보이는 힘 이거를 주시겠다고 분명히 약속을 했어요. Он непременно обещал, что будет даровать нам силу, которая невидима нашими глазами. 그걸 안 믿는 게 문제예요. Проблема в том, что мы не верим в это. 믿을 수가 없어. Не могу поверить, 내 것이 많아갖고 потому что много моего, 내가 배운 게 많아갖고 потому что много я была 나에게 내 속에 обучена, 들은 게 많아. так как много во мне, много других 그러니까 вещей. 이게 믿을 수가 없단 말이에요. И поэтому не могу верить в это. 그냥 안 믿는다는데 안 믿는 그 상황에서는 이런 일이 나타날 수가 없는 거죠. И когда ты не веришь, конечно, такие дела не будут происходить. 어차피 안 믿고 있는데 Потому что ты не веришь и так. 믿을 마음이 없어. Нету даже сердца верить в это. 믿어봤자 안 된다고 생각해. Если даже ты подумаешь, что нужно поверить, ты думаешь, что не получится. 그게 신앙생활의 어린아이 상태입니다. Это есть жизни веры, как у маленького 그리고 младенца. 신앙의 과정 가운데 그게 서론이에요. И в жизни нашей веры, в процессе 그 это есть только 어린아이 시절이 введение. 누구에게나 있지요. Да, конечно, у каждого есть такой этап маленького младенца. 논문이 완성돼서 멋진 작품으로 책으로 나오려면은요. 서론이 반드시 있어야 돼요. Чтобы конспект какой-то сделать, длинный реферат, непременно есть введение. 근데 서론으로 끝나면은 책이 안 나오잖아요. Но если это просто закончится введение, тогда ты не сможешь книжку завершить. 그래서 하나님이 우리의 믿음을 서론에서 본론으로 이제 끌고 가기를 원하신단 말이에요. И поэтому Бог хочет, чтобы мы от введения мы вошли в главную, наконец-то, часть. 거기에 중요한 게 환란이요, 환란. И важно в этом есть эти трудности, бури. 지금 나사로와 마르다, 마리아가 이 가정이 예수님을 진짜 사랑하고 잘 믿고 있어요. Вот Марфа или Мария или вот Лазарь, они действительно любили Иисуса. 근데 이 사람들 믿음이 더 한 단계 업그레이드 돼야 돼. Но их вот уровень веры должна быть еще выше. 그러려면은 갑자기 오빠가 죽는 일이 일어날 수도 있는 거예요. Тогда может быть такие случаи, то что внезапно брат умирает. 얼마나 집안에 슬픈 일입니까? Конечно, это в доме, в семье, это большая печаль. 근데 어쩌면은 그게 이 세 사람에게 인생의 가장 중요한 응답의 시간표죠. Но это и есть огромный ответ для этих трех людей. 나사로는 그 이름 뜻 자체가 하나님의 도우심이다. Значение имени Лазарь это означает, что Бог помог. 그러니까는 이 그 태어날 때부터 하나님의 도우심으로 태어났다는 그런 뜻을 갖고 있는 거죠. Имеет такой смысл, то, что он родился с помощью Бога. 그 다음에 이 그 병든 자 여기 보니까는 어떤 병자가 있다 그랬어요. И в стихе тут говорится некоторый больной человек. 근데 병든 사람은 많잖아요. Очень много больных людей. 병든 사람은 많은데 누가 병들었느냐가 중요하잖아. Очень много людей, которые болеют, но важно, кто болеет. 한 부자가 있어. Есть один богатый человек. 그거는 그 거지 나사로와 부자의 비유에서 나오잖아요. Это же говорится, например, о нищем человеке и также о Лазаре. 많은 부자가 있는데 그 중에 하나님이 지목한 부자. Например, среди многих этих богатых людей вот именно тот, который Бог назначил. 하나님이 어떻게 지목했는지 아세요? Знаете, как Он назначил? 부자는 부자인데 가장 어리석은 부자로 지목한 거예요. Он так сказал, то, что он богатый, но он и самый глупый 그러니까 богатый. 하나님이 부정적인 모델로 쓰는 사람이 있고 하나님의 영광을 위해서 쓰시는 모델이 있잖아요. Есть модели, которые Бог использует, так скажем, негативно, и также есть такие модели, которые ради славы Божией Он 누구나 использует. 다 병들죠. Каждый может заболеть, 누구나 다 죽는단 말이에요. каждый может умереть. 근데 그 사람이 어떤 사람이냐에 따라서 병드는 것과 죽음의 의미가 틀리다는 사실. Но в зависимости, какой он человек, эта болезнь и смерть имеет другой смысл. 그다음에 여기에 이제 이 그 마르다와 이제 마리아가 또 있잖아요. Также есть Мария и Марфа. 이 마르다, 마리아, 그다음에 이 나사로, 이제 이 그 세 남매란 말이에요. Мария, Марфа и Лазарь, они брат и 이 сестры. 사람들에게 예수님의 관심이 늘 있던 거예요. И всегда Божий интерес Иисуса был в этих трех людей. 이 사람들을 이 죽음과 부활과 영생에 대해서 샘플로 사용하신 거고요. Он их использовал как модели
смерти, воскресения и вечной жизни. 그 중에 마리아 같은 경우는요, 향유 옥합을 깨뜨린 이 귀중한 모델로 또 하나님이 쓰시고요. Марию он использует так, как драгоценного человека, который, получается, помазал Иисуса миром. 마르다 같은 경우는 주로 이제 뭐 육신 봉사, Марфы как благотворительность физическая, 말씀을 놓치면 안 된다. что нельзя упускать слово. 진짜 중요한 가치의 이 우선순위를 알아야 된다. Ты должна ставить на первом месте самую важную вещь, драгоценную вещь. 이런 분야에 하나님이 원하시는 모델들이 있어요. И в таких, получается, разных сферах есть модели, которые Бог хочет поставить. 그래서 하나님이 이 사람들을요, 사랑하시는 이런 이제 표현을 썼어요. И поэтому Бог использовал такую фразу: «Тот, кого Он любил». 여기에 예수님의 사랑이 이 사람들에게 있는 거죠. И любовь, получается, Иисуса была у них. 예수님의 관심이 이 사람들에게 있고요. Интерес Иисуса был к 왜 ним. 관심이 있느냐? Почему был интерес к ним? 잘나서가 아니죠. Не потому, что они имели что-то. 하나님은 이런 사람을 이렇게 이제 픽업을 하시는데 실수가 없으세요. Когда Бог призывает таких людей, нет ошибок в этом. 하나님이 안디옥 교회를 쓰시는데 이유가 없어요. Бог, когда использует антиохийскую церковь, нет причины. 어느 교회인가는 안디옥 교회로 가야 돼. Какая бы церковь ни была бы, она должна идти по пути Антиохии. 그게 하나님의 주권입니다. Это есть Божий суверенитет. 자, 지금 이제 어쨌든 이렇게 사랑하는 예수님이 사랑하는 이 가정이에요. Это есть семья, которую Иисус любил. 여기에 이 나사로가 이제 죽게 돼요. И тут Лазарь умирает. 이때 예수님의 진단이 뭔지를 좀 알아야 돼요. И тогда нужно узнать анализ Иисуса. 이제 의사가 이제 진단한다는 거예요. Когда, например, врач анализирует же. 이제 어떻게 해석을 하느냐가 이제 중요한 거죠. Важно, как ты это расшифровываешь. 이 어떻게 진단하고 그 문제를 어떻게 해석하느냐에 따라서요, 굉장히 차이가 많이 나잖아요. Как ты анализируешь это и как ты расшифровываешь, это очень важно. 예수님이 나사로의 죽음을 이렇게 진단했습니다. Иисус так, получается, расшифровал. 이것은 이 죽음은 죽음에 이르는 병이 아니다. Это болезнь не к смерти. 그러니까 우리는 그 병들어서 이 병들으면은 죽음으로 연결된다고 생각하잖아요. Мы же думаем, если человек заболел очень сильно, тогда это связано с смертью. 근데 이 나사로의 이 병은요, 죽음에 이르는 게 아니다. Но смерть Лазаря это не к смерти говорится. 여기에 하나님의 엄청난 계획이 있다는 사실. Тут есть огромный большой Божий план. 그리고 하나님의 영광을 위해서. И это к славе Божьей. 여러분, 우리에게 있는 문제가 하나님의 영광을 나타내기도 합니다. Иногда наши проблемы, которые мы имеем, они идут к славе Божьей. 여러분, 환난 가운데 안디옥 교회가 탄생하니까 하나님께 영광이 되는 거잖아요. Из-за этих трудностей, так как антиохийская церковь зародилась, и это пошло к славе Божьей. 그렇게 탄생한 안디옥 교회를 통해서 이방 선교가 되어지니까는 하나님의 영광 받으시는 거예요. И через эту антиохийскую церковь так происходит миссионерство по всему миру, поэтому Господь принимает также славу. 예수님이 나사로 죽었다는 말을 듣고도 이틀을 더 일부러 지체하셨어요. Но даже когда он услышал, что он болел, то он пребывал 2 дня на том месте. 왜냐하면 죽기 전에 가서 고쳐주면은 부활은 아니잖아요. Если он его пойдет и вылечит, тогда же не будет воскресения. 그럼 언젠가 또 뭐 죽을 텐데. Тогда опять умрет когда-нибудь. 그러면서 뭐라고 얘기하면 지금 이 나사로는 죽은 게 아니고 잠자고 있다라고 이렇게 이제 얘기했습니다. И потом он говорит, то, что Лазарь, он не умер, он просто заснул. 그래서 내가 깨우러 간다. 잠자고 있으니까 이제 깨우러 가는 거죠. И он говорил, так как он уснул, и поэтому я иду, разбудите его, говорит. 스데반 집사가 죽을 때 죽었다 그러지 않고 잔이라 그랬어요. Когда Стефан умер, тоже говорилось, то, что он спит, уснул. 잠자는 것은 반드시 아침에 일어나는 것을 전제로 하는 거죠. Когда человек засыпает, это говорится то, что он когда-нибудь проснется. 해석이 틀려요.
Тут другое расшифрование. 사람들은 죽음이 절망의 끝이라고 생각합니다. Люди считают, смерть это есть просто конец этого. 그리고 소망이 끊어지는 거라고 생각해요. И думают, то, что нет никакой надежды. 죽음은 식구들 간의 영원한 이별이다 이렇게 생각합니다. И считают, то, что смерть это есть прощание со своей семьей 근데 навсегда. 성경은 죽음에 대해서 그렇게 얘기하고 있지 않잖아요. Но Библия о смерти не говорит так. 아담 후손에게 죄 때문에 죽음이 왔어요. Из-за потомка Адама, из-за греха пришли 죽음이라고 получается, 하는 проблемы, 정과장을 смерть. 통과해야 돼요. И нужно пройти эту смерть. 통과할 때 어떤 사람은 죽음이라는 것을 통해서 지옥에 가고 어떤 사람은 천국에 갑니다. И когда ты проходишь эту смерть, некоторые люди идут в ад, некоторые люди идут в рай. 네 오라비가 다시 살아날 것이다 그랬어요. И он говорит то, что твой брат воскреснет. 23절에 나와 있죠. В 23 стихе говорится об этом. 그러니까 다시 살아날 것이기 때문에 죽음이 문제가 안 된다는 거죠. Так как он воскреснет, опять оживет, поэтому смерть это не является проблемой. 그러면서 아주 유명한 구절 11장 25절에 나는 부활이요 생명이다. И очень известный стих, 11 глава, 25 стих. «Я есть воскресение и жизнь. 나를 믿는 자는 죽어도 살게 될 것이다. И кто верующий в меня, если умрет, оживет. 살아서 믿으면은 영원히 죽지 않을 것이다. Если оживет, то вечной жизнью будет жить». 그러면서 나사로 보고 명령을 합니다. И он говорит Лазарю, 그 무덤에서 나오라라고 명령을 해요. он говорит громким голосом: «Лазарь, иди вон». 죽은 자를 향해서 명령을 한단 말이에요. Он человеку, который умер, он приказывает ему. 죽음을 이기는 분, Тот, который победил смерть. 사망 권세를 깨뜨리시는 분. Тот, кто победил, получается, смерть. 여러분 이게 나사로 얘기가 아니고 우리들 얘기란 말이에요. Это не только говорится о Лазаре, это говорится о нас. 우리 주님께서는 나사로를 통해서 중요한 메시지를 하십니다. Наш Господь через Лазаря говорит очень важное послание. 나사로는 늘 주님과 함께 있었다라고 얘기합니다. Лазарь был постоянно вместе с ним, говорится. 그리고 나사로 누이 마리아는요, 우리가 아는 향유 옥합을 깨뜨리면서 예수님의 장례를 이제 상징적으로 이제 보여주죠. И Мария же, взяв фундук нарного чистого драгоценного мира, помазала ноги Иисуса. 예수님은 반드시 죽으셔야 돼요. Иисус непременно должен умереть. 근데 예수의 죽으심은 부활을 위한 죽음입니다. Но смерть Иисуса — это для того, чтобы воскреснуть. 사망 권세를 깨뜨리는 죽음이에요. Это есть смерть, которая сокрушила, получается, 우리를 смерть. 구원하시는 죽음이란 말이죠. Это есть смерть, чтобы спасти нас. 여기에 마리아가 쓰임 받은 거예요. И тут Мария была использована в этом. 굉장한 응답을 받은 거죠. Удивительный большой ответ получила она. 자, 이때부터 이제 어떤 일이 생겼느냐? И потом какие дела произошли? 나사로 죽었던 사람이 살아났다는 소문이 들리잖아요. Шли слухи, то, что Лазарь, который умер, он воскрес. 그래서 사람들이 예수님 보려고 막 모여든단 И 말이에요. поэтому все пришли к Иисусу, чтобы посмотреть 근데 это. 예수님뿐만 아니고 나사로도 보고 싶은 거예요. Но не только Иисус, и Лазарь сам хотел. 그래서 여기 요한복음 12장 10절에 보니까는요. 나사로 보려고 많은 사람들이 이제 모여듭니다. 9절에 보니까는요. И поэтому в 9 стихе можно увидеть, то, что многие люди пришли, чтобы посмотреть. 그러니까는 나사로의 영향력이 되게 크단 말이에요. И поэтому влияние Лазаря было очень большим. 그러니까 이 사람들이 나사로 죽이려고 그러잖아요. И поэтому захотели и убить и Лазаря. 안진뱅이 사건 아시죠? Вы же знаете о человеке хромого. 사람들이 너무나 안진뱅이를 보고 싶은 거예요. Все хотели посмотреть на этого хромого человека. 왜냐면 안진뱅이는 그 존재 자체가 이게 간증이야. Потому что он сам есть это как свидетельство. 그러니까는 이 막 협박을 하고 막 И 그러잖아요. поэтому начали там угрожать еще. 이 눈먼 장님이 눈을 뜨게 됐잖아요. Или, например, слепого человека, то, что он не видел, и он потом вдруг начал 그 видеть. 사람들도 유대인들한테 굉장히 막 그 어려움을 당하잖아요. И они также, получается, очень много получал трудностей от людей. 여러분 이 사람들은요 나사로 죽이려고 한다 이 말은 증인이라는 얘기예요. Они хотели убить Лазаря. Что это означает? Что был свидетелем. 그리고 나사렛 때문에 많은 유대인들이 믿었다 그랬어요. И потом говорится то, что из-за него многие иудеи поверили.
이 유대인들 그러면은 예수를 배척하는 사람들이잖아요. Иудеи, когда мы говорим, это есть те люди, которые были против Иисуса. 늘 따라다니면서 예수님을 대적하는 사람들이잖아요. Те, которые постоянно следовали за Иисусом и также были против. 근데 이 사람들이 할 말이 없는 거예요. И нечего было им сказать. 분명히 나사로 죽어서 썩어서 냄새까지 났는데 Непременно они видели, что Лазарь умер, что его 근데 тело лежало и даже 어째 пахло 예수님이 неприятно. 나사로 나오라 그러니까 나오라고 하니까 이게 죽은 자가 나오냐 말이에요. Ну как так? То, что он приказал Лазарь, иди вон, и он просто вышел. 이 증거 앞에 할 말이 없었던 거죠. И вот на этом свидетельстве они ничего не могли сказать. 여러분 그러면 나사로가 지금 죽었다가 살아났잖아요. И Лазарь, получается, он умер и опять ожил. 이게 25시 일이잖아요. Это же есть дела 25 часов. 이게 바로 보이지 않는 힘이란 말이에요. Это есть та сила, которая невидима нашими глазами. 이게 바로 보좌로부터 나타나는 거죠. Это то, что приходит от престола. 지금 예수님의 세계복음화 사역을 하시는 거예요. Иисус делает служение евангелизации 그러니까 всего 예수님 мира. 사역 현장 가는 데마다요 언제든지 25시에 일이 일어나요. И куда бы он ни ходил, на каждом служении происходили дела 25 그러면 часов. 우리가 예수께서 가고자 하는 현장에 우리를 보내시는 거잖아요. Тогда Иисус куда хочет пойти, Бог куда хочет пойти, Он отправляет нас вместо Него. 우리가 저 인도 땅을 간단 말이에요. Например, мы идем в Индию. 예수님 가셔야 되는 곳인데 우리 보고 대신 가라는 거예요. Там должен был бы Иисус, но Господь отправляет нас вместо Него. 그러면 우리가 가는 그 선교, 전도 선교 여정에 이런 일이 일어나는 게 맞는 거예요. Но в путешествие, наше проповедование миссионерства, такие дела должны произойти. 근데 이런 25시에 일이 일어나지 않는다면은 성경도 필요 없고 교회도 필요 없죠. Но если такие дела не будут происходить 25 часов, тогда и Библия не нужна, и церковь не нужна. 왜냐면 인간의 능력이 나타나는 것으로는 가는 데마다 흑암을 꺾을 수가 없어. Почему силой человеческой, куда ты не пойдешь, ты не можешь сокрушить сатану или тьму? 사람들의 운명을 어떻게 바꿔주냐 말이에요. Как ты можешь поменять судьбу человека, другого? 그래서 25시가 현장에서 일어나는 거예요. И поэтому 25 часов происходят на местах. 이것이 전도 선교로 나타나는 거죠. Это проявляется через проповедование 그 전도 миссионерства. 선교가 바로 하나님 나라의 И 일이잖아요. проповедование миссионерства это есть дела Божьи. 오늘 나사로 이 말씀을 통해서 여러분들에게도 이런 눈에 보이지 않는 놀라운 힘을 여러분들이 확인하게 되시기를 바랍니다. Через сегодняшнее слово Лазарь я желаю, чтобы вы могли проверить ту силу, которая невидима нашими глазами. 이거는 특정한 몇몇 사람들의 이야기가 아니에요. Это не говорится о каких-то маленьких количествах людей. 우리에게 이런 일이 일어나야 돼요. Вот такие дела должны у нас произойти. 여태까지는 일어날 수가 없었어요. До этого не могли такие дела произойти. 지금은 일어나야 되는 시간표가 됐습니다. Но сейчас наступило расписание, что должно произойти. 이거를 여러분들이 하나하나씩 좀 확인을 하셔야 돼요. И вы каждую выявляйте это, проверяйте 이 сами. 말씀이 여러분들에게 성취되시기를 Я 바랍니다. желаю, чтобы это слово в вашей жизни свершилось. 우리 한번 이 말씀 붙잡고 기도하겠습니다. Давайте, ухватившись за слово, все вместе помолимся. 오늘 나사로 말씀을 우리가 받았어요. Мы сегодня получили слово Лазарь. 나사로의 누이 마리아 또 마르다 이렇게 삼남매입니다. И также были и сестры его, Мария и Марфа. 주님께서 이 사람들을 언약의 모델로 쓰고 싶어 했어요. Господь хотел их использовать как моделью завета. 또 현장의 증인으로 우리 주님께서는 쓰고 싶어 И 하셨습니다. также Он хотел их поставить свидетелем на местах действия. 하나님의 뜻이 이루어져야 되기 때문에 Почему? Потому что Божья воля должна свершиться. 하나님의 뜻은 일정합니다. Божья воля непременно есть. 아무도 막을 수 없어요. И никто не может прекратить. 그렇다면 우리도 하나님 뜻에 쓰임 받아야 돼요. Тогда тоже мы должны быть использованы в Божьей 누가 쓰임 воле. 받느냐? Кто будет использован в 욥과 этом? 같은 고백을 해야 돼요. Должны исповедать, как Иов. 나는 아무것도 아니다. Я ничто. 우리 말씀 붙잡고 합심으로 다 같이 기도하겠습니다. Ухватившись за слово, давайте все вместе помолимся.